Чемодан. Угу. Принцесса София, да? Да, давайте посмотрим, что здесь. Давай. София уже собралась на море, да? Да. Так. Что там у тебя? Вот такой настоящий чемодан. Сандали, купальник и нарукавники с кремом, да? Да. И шляпка. Вот все, что нужно с собой. Да. Да. Две шляпки. Две шляпки. Одна шляпка со цветочками. Давайте рядом покажем, что у нас есть. Угу. Крем, игрушки, Да. тапочки, Еще шапочки. шапочки. Угу. И еще одна панамка, две панамки. Одна с колосками, одна со цветочками. Угу. А там что у тебя отстегивает? Нарукавники, крем, купальник, да? И мини-бассейн. Все надувное, поэтому занимает мало места, да? Да, и книжки. И книжки. Вот Мгм. такие. Детские. И крем. Угу. Вот что у нас есть. Угу. Ты готова на море ехать? Да. Мы ночью поедем. Нет. А когда поедем? Мама, Ну, когда поедем? Еще неизвестно, пока нужно просто запаковать чемодан. Да. А покажешь, как твой чемодан ручку выдвигает и как его катить на колесах? Да. Ух ты, какая ручка. Ну-ка, как он катается. Нет, покажи, как ехать. Вот так. Угу, здорово. Нравится? Ой. Ой. Я покажу, как у вас ручка закрывается. Опля. И маленький такой удобный чемоданчик, да? Пока-пока, до новых встреч.